подвести. Под шум дождя ты прятала глаза, а мне хотелось. Банкет реализован на 170 и 50 мест. Живая музыка. Акция. Банкет от 1000 рублей на человека. Телефон 271 83 30. Давай, поехали, чуть-чуть проедем. Там, говорит, это на Беломорской, говорит, сломали у нас урна. Бля! Ёбаный в рот! Сереж, не взорвется? Ебана! El televisor estaba encendido. Sin embargo, se quedó dormido. Она ко мне за это время один раз только приехала. Естественно, место. Далеко это было. Жива! Жива, ты жив? Жив! Мне как-то даже стало неудобно, я не знал, что делать, чуть не стал оправдываться, что ну это же ребенок, ему не... А я уверен, он стал оправдываться. Вот такой вот там, бля, такой. Нихуя себе, блядь. А как он, а? Ты не зацепил его? Блядь, пидорас ёбаный! Сука, и уехал, гондон! Take the second right turn. Oh my god! I got that on Continue video. to follow the road for 10 miles. Stupid fucking retard, man. Ouch! Halfway around the turn, holy shit. Oh! Idiot, man. Damn, I stopped for a reason! Блядь! Попала в регистратор. Американец пошел в суд из-за Шерлока